Вот и закончилось лето, наступила осень, как писал Тютчев. Есть в осени первоначальная, короткая, но дивная пора. Весь день стоит, как бы хрустальный, и лучезарный вечера. А помните, как вы ждали осень, и вот она пришла. Но она еще зеленая-зеленая, и не такая скучная, и не такая дождливая. Но она уже во всем, даже в сумеречных ваших мыслях, даже в ваших глазах. И капли дождя, которые забьют по стеклу, будут похожи на ваши слезы, на вашу осеннюю печаль. Грустно стоят детские горки, не слышно детского гомона, детского смеха, мало гуляющих людей. Осень, осень, ты такая разная. Вначале ты совсем еще зеленая, потом растешь, цвета меняешь разные и покидаешь нас совсем седою дамой. Сидит, забросив удочки, в ожидании рыбачок. Да, скоро, совсем скоро укроет осень землю рыжим покрывалом, насыпет на дорожке желтой листвы, нагонит черных туч на небосвод. А пока я говорю вам спасибо, спасибо, что были со мной. Спасибо за прогулку в осень. И до встречи в наших новых видео.